сниму вам сейчас сниму про наш номер. Вот такой у нас номер. Вот так вот прекрасно у нас. Вот такой у нас кондиционер. Грязнючий. И чтобы он заработал, он так долго разгоняется. Вот такой потолок. Это тоже кондиционер. Вот как-то так. Все так, знаете, старо, дряхло. Шторы вот так вот висят. Окна. Вот это окна не темные. Просто они очень грязные. Из-за колючей проволокой. Окно никогда не открывали мы. Такое все. Не очень. Ну, это первый опыт в таком отеле остановиться. Трехзвездочный, конечно, номер это ужас.